Теремок ТВ. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Ракета. Здравствуйте, малыши. Привет! Здравствуйте. Смотри, ракета. Чур я спереди. Я спереди! Я! А ты сзади! Я капитан! Кого прокатить? Барашек, полетели! Неа. Чего это он? Думаю, барашек расстроился. Пойдем, пойдем покатаемся. А чур я спереди? Крошек, а может по очереди? Ладно, ты капитан. Прокати меня, капитан! Ракета, вперед! Ура! Здорово! Какая дружная команда получилась из наших малышей. Спереди и сзади. Что такое там впереди, погляди. Что такое там впереди, погляди. Спереди, спереди. Нос. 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 Вот так вопрос. Что такое там позади, погоди. Что такое там позади, погоди. Нос сзади, гляди, хвост. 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 Тоже непросто. А у грузовика спереди кабина, а сзади кузов. Грузовик едет вперед, а теперь едет назад. Ого! А это кто у нас? Слон. У слона спереди хобот, а сзади хвост. Спереди посмотри, нос. Нос. Ну а сзади гляди, хвост. Хвост. Нос всегда впереди, хвост всегда позади. Это, дружок, не вопрос. Спереди посмотри, я нос. Спереди. Нос. Ну, а я сзади гляди, хвост. Хвост. Нос всегда впереди. Дружок, не вопрос. Самолетик.
Маленькая Нюшенька сегодня скучает. Да, скучаю. Здравствуйте, малыши. Привет. Мы играем в самолет. А можно мне с вами? Самолетик улетел так далеко. Мы его найдем. Ух ты, машинка! Останетесь здесь и поиграете с машинкой, а, малыши? Знаешь, что можно сделать из этой бумаги? Новый самолет. Новый? Я устал. Вставай, барашек, уже близко. Нет, далеко. А я пойду. Самолетик! Я его нашла! Кажется, самолетик помялся. Как жаль. Нюшенька, мы тебя нашли! Ты ушла так далеко! А я вот нашла помятый! У нас есть новый! Плохо, когда друзья далеко, и хорошо, когда близко. Далеко и близко. Нюшенькин самолетик улетел далеко. А что такое далеко? Далеко это... Это значит, надо долго-долго ехать в паровозе, долго ехать в паровозе, ту-ту-ту. А потом нам надо долго-долго ехать на машине, долго ехать на машине, би-би-би. А потом нам надо долго-долго топать по дороге, долго топать по дороге, топ-топ-топ. Еще чуть-чуть. А потом еще чуть-чуть. Просто руку протянуть. Далеко. Близко. Скамейка близко. А горка далеко. Близко это... Это значит, что не надо долго ехать в паровозе, долго ехать в паровозе, ту-ту-ту. Это значит, что не надо долго ехать на машине, долго ехать на машине, би-би-би. Это значит, что не надо долго топать по дороге, долго топать по дороге, топ-топ-топ. Надо просто нам чуть-чуть. Если близко, то чуть-чуть. Только руку протянуть. Шарик. Здравствуй, бараш. Какой у тебя славный шарик. Здравствуйте. Ага. И оп. О. Оп. Оп, оп, оп. Оп. Привет.
Привет. Давай поиграем. У меня только один шарик. Здорово. Поиграем вместе. Нюшенька! Там шарик. Шарик, пойдем. С нами поиграй. Там шарик. Там шарик. Нет. А где шарик? Нету. Туда улетел. Барашек, разве шарик наверху? Пандочка, куда ты? Наверх, за шариком. Барашек, барашек. Нет шарика! Где же шарик? Где же шарик? Где шарик? Где же шарик? Ой! Мой шарик! Это шарик? Да, это был шарик. Как же он оказался внизу? Ты не знаешь, барашек? Это я спрятал. Простите меня. Ну ладно. Придумала. Оп. Резиночка. Давай, барашек. А вместе-то играть веселее. Даже с шариком, который лопнул. Правда, малыши? Сверху и снизу. Дом стоит, а сверху крыша, а над крышей еще выше. Сверху облака летят, словно стая лебедя. Словно стая лебедя. Снизу сел лохматый пес и наверх задрал свой нос. Пандочка, где твой бантик? Сверху, а ножки снизу. Пандочка, так где твой бантик? Сверху. О, нет, теперь снизу. Сверху дождик поливает, снизу пес на дождик лает. Сверху зонтик спрятал нас, снизу лужи, вот те раз. Снизу лужи, вот те раз. Сверху дождик льет и льет, снизу целый мир плывет. Снизу целый мир плывет. Ушки. Крошек и Пандочка всегда найдут во что поиграть. Здравствуйте, малыши! Пандочка, раз ты водишь, закрывай глаза и считай до пяти. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду искать. Ой, Пандочка, как ты хорошо умеешь искать. А давай, крошек, еще раз спрячется. Ага. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду искать. Нашла! Опять? Давай еще. Пандочка,
Да, крошек, куда бы ты ни спрятался, твои длинные голубые ушки все время торчат снаружи. Снаружи! Пандочка, дадим крошику спрятаться еще разок. Раз, два. Крошик, тебе нужно так спрятаться, чтобы уши были внутри. Внутри! Уши снаружи. Где уши? Уши внутри? Да, крошик. А хвостик снаружи. Нашла! Очень хорошо, крошик. Только в следующий раз следи за хвостиком. Теперь ты водишь. Внутри и снаружи. Крошик, ты где? Я внутри! А ты, пандочка? Снаружи! А теперь? Внутри! В домике! Посмотри, посмотри, кто тут в домике внутри? Тут, в домике внутри. Это мы поем и конфетки жуем. Тут, в домике внутри. Потому что там снаружи только ветер, дождь и лужи. Не хотим мы быть снаружи. Там, где ветер, дождь и лужи. Уло внутри, а теперь снаружи. Была снаружи, а теперь внутри. Фань! Снаружи, а конфетка внутри. Внутри! А теперь снаружи! Посмотри, посмотри, кто там спрятался внутри. Там, в дереве внутри. Эта птичка поет и погоды лучше ждет. Там, в дереве внутри. А теперь она снаружи и над нами в небе кружит. Потому что дождь прошел и снаружи хорошо. Сапожки. Здравствуйте, малыши. Здравствуйте. О, лужа! Лужа? Да это же целое море! С ним даже можно поиграть. В кораблике! Ёжик, как ты думаешь, а что еще умеет плавать? Крошик, как много у тебя игрушек. Может, поделишься с ёжиком? Немного. Думаешь, пуговица тоже умеет плавать? Ой-ой-ой! Крошик, чтобы играть в луже, нужны резиновые сапожки. Сапожки? Да, сапожки. Молодец, ёжик. Левый сапожок слева, а правый справа. Можно надевать сапожки. Ой! Что случилось, крошек? Сапожки не дружат. И правда, у ёжика дружат, а у крошика нет. Поссорились и не идут. Как же их помирить? Так? Так. Крошек, надевай сапожки. Сначала левый. Нет, нет, это правая нога. Да, вот это левая. Молодец. Ха-ха-ха, сапожки дружат. Да, крошек, сапожки дружат. А малыши? На!
Ой. И малыши дружат. Я справа. А я слева. Я моряк. И я моряк. Какая дружная команда. Ту-ту. Левый и правый. Малыши, где у нас правая рука? Вот она, правая. Верно. Это право, а это лево. Удивительное дело. Это лево, а это право. Все теперь понятней стало. Не запутаешься ты теперь, дружок, и наденется на ножку сапожок. У меня на правой руке леточка. А у меня ложка. А у меня карандаш. А у меня щетка. Молодцы, малыши! Теперь вы точно запомните, какая рука правая. Это право, а это лево. Удивительное дело. Это лево, а это право. Все теперь понятней стало. А это правая рука. Ну-ка скажем всем пока. Ну-ка скажем.